Ну, ребятки, я проснулся, наконец-то, расчухался я. Вчера поднажался, как бобик нахрен, с Гердом. Лодочка стоит, а кое-что он там прикрутил уже, свои эти причиндалысы для удочек. Но все не так, как я хотел. Лодку ту продал, которая была. Ну, это тоже пойдет порыбачить. Но порыбачить одно, посмотрите, какая волна. И я не хочу ходить туда. Там будут кидать, клепать. В общем, ну, так красиво. Сейчас пойду баню топить. Ходил по грибы я сегодня, грибочков уже насобирал. А что я собрал? Я собрал подосиновиков кучу. Помыл, червей нету. Процентов 30 червей откинул все. И что еще хотел вам рассказать, поделиться. Сварил. Сварил 5 минут и заморозил. В общем, все, поедет домой. Все домой. Ягоды мало. Ну, поеду потом. Вот там, за той холмой есть остров. Там у него дом. Тоже для туристов остается. И вот мы с ним туда потом поедем. Там белый гриб растет. Он говорит, видел много. И мне надо подснять будет для ютуба пару роликов сделать хороших на другие каналы для рекламы ему. И в общем поедем туда грибы собирать и ягоды. Оставайтесь с нами, смотрим нас.